Однажды ранним утром опытный охотник отправился в лес, как делал это много раз раньше. Он хорошо знал эти места, каждый поворот тропы и даже звуки животных вокруг. Но в этот день его ждала встреча, которую он никогда не сможет забыть. Когда мужчина проходил возле густых кустов, он услышал тихий жалобный звук. Сначала ему показалось, что где-то рядом находится маленький зверек, который попал в беду. Он остановился и начал осторожно искать источник шума. Через несколько минут охотник увидел маленькое серое существо, которое пряталось среди травы. На первый взгляд это был обычный щенок. Он был совсем маленьким, дрожал от холода и выглядел так, будто потерял свою мать. Мужчина не смог пройти мимо и решил забрать малыша с собой. Он аккуратно взял животное на руки, завернул его в куртку и отправился домой. Когда охотник пришел, он показал находку своей жене. Женщина сначала удивилась, но, увидев беззащитного малыша, сразу прониклась к нему теплом. Супруги решили оставить его у себя. Они сделали ему теплое место для сна, кормили его и заботились о нем. Маленький серый зверек быстро привык к людям. Он играл во дворе, узнавал хозяев и вел себя почти как обычная домашняя собака. Прошло несколько недель. Животное начало быстро расти и становилось все сильнее. Но постепенно супруги стали замечать странности в его поведении. Он был намного осторожнее обычных собак, внимательно следил за каждым звуком вокруг и часто смотрел в сторону леса. Его внешний вид тоже начал меняться. Лапы стали длиннее, морда вытянулась, а характер становился все более независимым. Мужчина начал подозревать, что этот зверек может быть необычным щенком. Он решил обратиться к специалистам и показать найденное животное. После осмотра выяснилась удивительная правда. Маленький серый щенок, которого он принес домой из леса, оказался настоящим волчонком. Охотник и его жена были поражены. Они поняли, что все это время заботились не о собаке, а о маленьком представителе дикого мира. Несмотря на привязанность, они понимали, что волк не может всю жизнь жить среди людей. Супруги связались с Центром помощи диким животным, где волчонку могли создать условия, близкие к естественной среде. Они передали малыша специалистам, чтобы он смог вырасти сильным и однажды вернуться в лес. Эта история показала, что иногда встреча с животным может полностью изменить жизнь человека. Охотник хотел всего лишь спасти маленького щенка, но вместо этого он получил удивительный урок о природе и о том, насколько важно уважать диких животных.